Сотрудничаю вот с этой компанией всего полторы недели, но вот как только только, только на самом. Начала я с чая просто, да, чем я страдала? Я после э, сильной травмы с э, сотрясением мозга, причем дважды один за другим падение и очень сильное сотрясение мозга. И у меня, э, значит, сильное головокружение. То есть ходить по стеночке, утром вот встаю, голова кружится, и когда ложусь спать, тоже голова кружится вплоть э, до как бы, неприятных таких э, ощущений. Ну просто изматывала меня. Начала я, попила я вот здесь чай, первый раз пришла как я самый-самый первый раз. Попила чай, напилась, так скажем, до вот, и Заметила дома, когда стала спать, ложиться, голова не кружится. Вы понимаете? И вот до сих пор... А у вас какое давление, извините, У меня давление вот скачущее. Вас... Нет, во время от травмы. Вот когда вы ложились 180, в 180, а 120. День. Так, а вечером? Вечером то же самое. То же самое не может оно, извините, вечером должно повышаться. Ну, Принцип. у меня именно так. Да, у вас, скажет, значит, оно туда сюда... отек мозга был? Вам нож, или водчила, капли давали? Я э, не пью лекарства. Но Только это... из-за того, чтобы так. не испортить свое оставшееся здоровье. А вот вы зря О, вы могли инсульт и или что-то. Ничего не понимать. Или инфаркт. Вот средство от инсульта инфаркт еще какого Нет, это постепенно. Инфаркт то, что я не даю. Это постепенно работает. Она даже Так, простите, дайте я же расскажу. Я недавно сломала руку, то есть как бы в 2004 году у меня был перелом плечевого сустава со осколком, две операции, металлосинтез, значит, сделали неправильно, срослось там, в общем, целые эпопея. Да. И буквально два с половиной месяца назад сломала вот эту руку. В прошлом году я инвалид. Третьей группы, вот по руке, по этому перелому. Инвалидность. Предпенсионный возраст. Мне 53 года, я не скрываю свой возраст. И э, в прошлом году инвалиды, они же проходят э, ежегодное переосвидетельствование, да, и обязательно нужно лежать в больнице. И мне в прошлом году э, сделали рентгеновский снимок всего позвоночника, потому что у меня проблемы с позвоночником. И сказали, что у вас выраженный остеопороз. Вот и вот. Казалось бы, да? Стала вешать белье, оступилась. И не, тут, не, не просто вот так прямую, а в косяк. У меня здесь вот, в общем, перелом. Ну, предложили операцию. Опера... После операции сказали, могут быть сильные осложнения. Я отказалась. Вот сейчас не столько, опять же, пришла сюда, положила, наложила шейный пояс. Боли были вот здесь, вот не столько здесь, сколько здесь. И вот сейчас рука у меня не сгибалась. И вот сейчас смотрите результат. Боли нет. Писать я вообще не могла, сегодня я пишу. Вот вам Нет, волшебный. Сколько прошло? Вот. Ну пол, пол месяца, как мне сняли два, два, два месяца я ходила в гипсе, угу. пол месяца я хожу без гипса. Вот неделю вы Вторую или неделю. полторы да. носите да. вот этот пояс? Нет, у меня еще я свои пояса не получила. Ну ну Мир не хорошо. без добрых людей, ну, не. Ну хорошо, его... сколько вы носили Кстати, пояс? 6 -6. Буквально 10 минут я здесь. Один потужу. раз только. Один а? раз. Ну,